Всем здрасте! Подписывайтесь на мой канал на Мишаню Качок. Но там написано Ярослав. Так что я сегодня сниму видео, кто такой Зебрайн Макс. Зебрайн Макс. Он мой сосед. Я не скажу его имя, но скажу одно. Он лох не умеет кататься на велике но если вы увидите хоть ему и 15 или 16 но кто подписался удалите свою подпись с него потому что у него есть сестренка о которой он не рассказывал удалите с него подпись поставьте на меня он мой сосед он играет со своим котом. Если вы видели видео с Брайан Макс. Мой кот убивает меня. Я это видео только сейчас смотрел. Это неправда. Он игры и все это смонтажировал. И в эту игру, где надо схватить купюры, он Играл уже 10 раз. И просто он забыл, как играть. Но, мои подписчики, не бойтесь. Я сделаю это еще лучше. Так что подписывайтесь на меня. Что я вам рассказывал? Что он лох? Да, он лох. Он снимает видео, чтобы он хвастался в школе. Просто у него в школе друг. И у него 10 миллионов подписчиков. Ну, он тоже снимается в Ютубе. Только я не знаю, как его зовут. Но Иванка играет в детские пасочки. И боится сделать даже линейку на качели И боится летать в самолете. Ну, и... и а, я также говорил, что... Я буду снимать Майнкрафт. Так что спасибо за всем. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. И все. С вами был Мишаня Качок.